Не я пришел в его вес, он пришел, чтобы забрать мое, понимаете? Ты был на вечеринке, которая была после, зашел Дана Уайт, отбил тебе кулачок. Вы о чем-то разговаривали, еще о каких-то ближайших планах? Может... Если я сяду и сложу руки, то что я этим докажу, что я сделаю? Меня просто раздавят и... Давайте все вместе! Ну что, у нас сегодня в гостях Петр Ян, человек, который стал чемпионом UFC менее чем за 2 года. Петь, я тебя, во-первых, от всей души поздравляю. Ты знаешь, как мы болели, знаешь, как переживали. Ну и первый вопрос, какая мысль появилась у тебя в голове, когда все, тебя разнимают, он весь в крови, ты встаешь, начинаешь радоваться, кричать, какая первая мысль? То, что я сделал это... У нас был момент такой, я ему сказал, мы будем драться, так как мы были знакомы, да, но опять же, не я пришел в его вес, он пришел, чтобы забрать мое, понимаете? Смотри, Жозе Альдо, он вел тебя очень тихо перед этим боем, то есть он практически не давал пресс-конференции, ты наоборот рассказывал о том, что ты хочешь его финишировать во 2-3 раунде, вел очень себя активно. Не казалось, что это какое-то затишье перед бурей? С его стороны он закрывался в залах и вообще никого не показывал истории. В этом плане Альдо часто очень в последние дни минимум каких-то пресс-конференций, он как-то абстрагируется, настраивается. Я же наоборот, в принципе, я эту всю тему понимаю, и я понимаю, что это все психология. В большей степени он себя подавляет тем самым моментом, зная, что, чтобы не сказать что-то лишнее. Ну, мы один раз живем, рисковать тоже надо, поэтому где-то что-то надо говорить, делать, да. Твоя история, ну, она похожа на самом деле очень сильно на какой-то триллер, потому что ты уезжаешь готовиться в Таиланд, начинаются все эти перекрывания, у тебя беременная жена, она прилетает к тебе. Вот расскажи мне, пожалуйста, откуда были силы, откуда ты черпал спокойствие? Ты тренировался, в гараже на каком-то... Что это вообще непонятно было? Я просто знаю, что в нашей стране было, не знаю, десятки ситуаций подобных, и если я сяду и сложу руки, то что я этим докажу, что я сделаю? Меня просто раздавят. И только если мы будем двигаться, переть через все преграды, только тогда что-то будет. В принципе, так всегда и было. Движение жизни. Ты был на вечеринке, которая была после, зашел Дана Уайт, отбил тебе кулачок. Вы о чем-то разговаривали, еще о каких-то ближайших планах? Может, сказал тебе, Петя, время готовится к октябрю, и ты такой, Дана, окей. Он меня поздравил, просто пару слов обменялись, разошлись. Уже матчмейкеры говорили, когда ты там готов драться, следующий там бой и так далее. Я сказал, когда будет контракт, тогда будем разговаривать. А сейчас я им никогда не говорил нет. И за 1,5 года провел 6 боев, поэтому я готов драться просто. Получается, сейчас ты должен драться, в принципе, для развития всего ММА в России, потому что тот шаг, который ты сделал, это на самом деле очень круто, но тебе, как я понимаю, сейчас предстоит большая медийная работа, но я знаю, что ты ожидаешь той ситуации, когда у тебя приедет супруга с 2 детьми сюда. Расскажи про них, как они вообще все это время прожили с тобой, какие были переживания, и когда ты созвонился, что тебе сказали первое? Но они смотрели онлайн-поединок, конечно, они рады очень. Что я хочу? Мы ждем сейчас, пока ребенку сделают паспорт. Это тоже там не быстро, не знаю. Если вы можете, конечно, позвонить в посольство и продавить этот момент, будет очень хорошо. Вот. Ждем, как они прилетят. Я очень не жду, когда они прилетят. Потому что меня туда, опять же, не пустили бы. 2 недели нужно там сидеть в карантине. Если бы этого не было, я бы стартанул туда, конечно, за ними. Вот. Субботний вечер, ты делаешь репост записи о том, что весь Екатеринбург будет смотреть твой бой на Академии РМК. Для тебя вообще какие-то эмоции испытал в этот момент, потому что событие уникальное, приехали несколько там десятков человек поболеть за тебя, они очень сильно переживали. Твое мнение, потому что впервые такая ситуация вообще в принципе сложилась. Ну, очень приятно, что люди, те, кто были, да, там посмотрели, знаете, тут это желание каждого, наверное, во-первых. Во-вторых, просто я думаю, что вместе общая какая-то сила, она сильная, ну, когда мы объединяемся, что-то делаем совместно. Вот. Ты заключил договор с Gorilla Energy, с командой Gorilla Fighting, буквально несколько там месяцев назад, почти год. Вот об этом можно несколько слов? Да, уже около года, наверное, мы с ними сотрудничаем. В принципе, все идет нормально. Они помогают многим спортсменам. Также у них своя лига смешанных единоборств GSC, где проводятся профессиональные бои, где молодые спортсмены начинающие могут выступать себя, делать себе рекорды, профессиональные бои. Вот.
Я, конечно же, очень туда, ну, уже несколько ребят подписал, тоже с Омска, с Сибири ребята, которые не могут найти боев. Вот. Как бы это такое взаимосотрудничество. Для меня это было тоже важным, чтобы я имел туда ход, чтобы я мог туда подписывать своих ребят, понимаешь? Скажи, пожалуйста, несколько слов о Славе Свищеве. Я думаю, ты смотрел его бой против Марка Волкова. Ну, знаешь, точнее, результат боя против Марка Волкова. Я думаю, очень приятно будет твое мнение. Да, этот парень выступает в 61 килограмм, мастер спорта по боксу. Мы вместе с ним боксировали, друг против друга боксировали. Хороший очень боксер, нокаутирующий удар. Дрался он в 66 килограмм, у него предложили бой в 66, его вес там 70 килограмм. Он поехал, нокаутировал парня, который больше него был на 10 килограмм. Поэтому молодец, дальше больше. Ты знаешь, на самом деле, вот здесь собрались очень много людей, и очень много споров в сети было, знаешь, на самом деле такой достаточно дурацкий. Свистнет ли Петр Ян после своей победы? Твой классический. Можно я тебя попрошу прямо сейчас для всех? Я думаю, все поддержат меня, если Петр Ян сделает это на камеру и для абсолютно для всех. Конечно, твоя коронная вещь. Давай, значит, кто вместе сеть? Давайте все вместе. Спасибо, Петь. Пожалуйста.